Ну, как идется? Нормально. Нормально? Да. Хорошо. Соня, ты навпростець пошла, я смотрю. Тропинка выглядит, как кошки какали. Это как? О, глина на снегу. И цвет такой солнечно-желтый. Как прекрасно! Я сейчас пойду на это посмотреть. У меня кошки, может собаки тоже так делают. Соня, никто бы так не смог описать эту тропу, как ты.